ее величество вода. Ласкаешь берега волнами, даруешь жизнь всем существам. Из туч ты поливаешь нас слезами, но слезы те отрада нам. Ты землю влагой насыщаешь, по морю гонишь корабли, но вот когда ты зла бываешь, сметаешь все с лица земли. Вода, тебе мы посвящаем стихи и песни, и дела. Тебя сегодня прославляем, чтоб ты у нас всегда была. Чтоб реки были полноводны и мирно бы текли всегда. А в родниках, что жизнь им дали, была прозрачная вода. Чтобы дождем нас поливало ты с чистых голубых небес. И злился бы на нас поменьше могучий и всесильный Зевс. Тебе, вода, поем мы славу, живи на счастье и забаву. И радуй нас собой всегда, ее высочество, вода. Мы с вами сегодня, ребята, собрались здесь в зале на очередную нашу игру, посвященную Всемирному дню воды, которая отмечается непосредственно сегодня, 22 марта. Этот день воды вообще отмечается во всем мире относительно, можно сказать, недавно, с 1993 года. Но я уже об этом как-то говорила и буду повторять именно в этом году не один раз. Так получилось, что именно 2017 год является очень важным годом для нашего города, непосредственно годом юбилейным, потому что, во-первых, совпадает вот День воды и День экологии России. В этом году, говорю, отмечается 110 лет нашему известному ученому, краеведу Владимиру Георгиевичу Гниловскому и 240 лет нашему родному городу Ставрополю. И поэтому тема нашей игры «Аквавита» — это все внутренние воды нашего родного города. Речки, ключи, родники, озера, пруды — все водные объекты.